Всем привет! Мы находимся в жилом комплексе «Империал» в самом центре Самары, в географическом его центре. И в этом комплексе мы сделали уже не один объект. Один из этих объектов – данная квартира в 200 квадратных метров. Мы начали ремонт в данной квартире примерно год назад. Это начало 2020 года. И, конечно, нас настигла та самая пандемия, которая настигла многих. И многие жильцы ушли на удаленку со своими детьми, со своими семьями и находились дома. И, конечно, усилился режим тишины. Мы не могли производить работы, так как в соседней комнате, в соседнем квартире делали уроки, занимались, кто-то работал дома. И, конечно, мы в свою очередь не могли производить работы примерно месяц или полтора, не завести сюда материал, не сделать какие-либо шумные работы. Поэтому на месяц у нас работы остановились, но при этом сейчас мы сдаем квартиру, практически уложились в тот самый срок, который мы согласовывали с клиентом. И это очень важно и ценно для нас. Но проблемы у нас на этом не закончились. Мы начали работы производить, как только дали возможность в данном комплексе работать. Но в стяжке от застройщика мы увидели значительные лопины и трещины после изменения температурных режимов, возможно. И, конечно, нам пришлось это ремонтировать, частично снимать стяжку, где-то ремонтировать и восстанавливать ее. Кроме этого, были определенные сложности со стенами, так как и на стенах тоже были трещины, что очень неприятно. Одна из этих трещин проявила себя только тогда, когда на соседней стройке этого же комплекса начали забивать сваи, строить очередную секцию, и трещина проявила себя, когда уже стены были выкрашены буквально недавно, и нам пришлось вызывать комиссию, общаться, доказывать, что трещина произошла именно из-за этого. Но самое главное, у нас была определенная потеря времени и перекраска всей стены того помещения, что крайне неприятно. Здесь у нас все работы уже практически подходят к концу, поэтому, как видите, произведены уже малярные работы, покраска стен. И вот наклейка данных молдингов, что очень важно, и с ними работать довольно тяжело. Как видите, их очень много в данном помещении, в данной комнате. Даже вот на таких дверях Invisible скрытых наклеены молдинги, и если посмотреть, они продолжают свой рисунок и воедино становятся в один квадрат. Вот. На полу уже тоже у нас все постелено, паркетная доска. В данный момент монтируется плинтус полиуретановый, который также потом будет окрашен в соответствующий цвет. Изначально данное помещение было лоджией, мы его объединили, поэтому вывели на стены радиаторы. Вот такие вертикальные радиаторы, которые обогревают. Потолок у нас полностью гипсокартонный. По всему периметру этого потолка, вот этой части конструкции, находится подсветка, и он такой эффект производит парящего потолка, то есть как будто висит в воздухе, не примыкая к стенам, когда будет включена подсветка. На данный момент подсветка у нас не установлена, поэтому продемонстрировать это невозможно. Но также вот эти треки заклеенные, которые осуществляют подсветку дополнительную помещения, и акустические колонки, отверстия для них имеются, колонок пока нет, но скоро будут. Важнейший момент при наклейке, при прорисовке этих молдингов, чтобы они не попали ни на какие наши розетки, розетные группы, которые находятся здесь. Некоторые даже приходилось переносить. Вот. И замечу, что электрика у нас сделана по нашим стандартам. Все полностью провода только ГОСТ. Мы используем распаечные коробки у нас за потолочным пространством, делаются скруткой на 5 сантиметров, пропаяны и заизолированы. Это очень надежная система фиксации, чтобы никаких у нас нету клемников, только скрутка с пропайкой проводов, чтобы мы уже за потолком или в стенах замуровали и забыли, даже не думали об этом, потому что безопасность все равно на первом месте, и мы к этому относимся очень серьезно. Так как это помещение имеет витражное остекление, от него зимой
веет холодом. И поэтому мы сделали вот такие вот радиаторы. И, конечно же, отсекающий конвектор, он именно циркулирует и отсекает холодный воздух. Он сделан у нас прям крайне-крайне в пол. Все очень ровно и четко, чтобы примыкание было идеальным. Это довольно объемная квартира. Сейчас мы находимся в кухне, гостиной. Такой объемный холл, так называемый. Кроме этого, здесь есть спальня, 2 детские, 1 гостевая комната, кабинет и даже 4 санузла. Кроме этого, в данной квартире практически все стены крашены, то есть обоев здесь буквально на одной стене в холле. Поэтому мы использовали покраску механизированным способом, это напылением. Видите, у нас все в таких пакетах, полностью все заизолировано. И когда покраска производится напылением, нужно упаковывать всю квартиру. В данной квартире только упаковки пленки и малярной ленты ушло на 30 тысяч рублей. Все думают, что покраска – это самое главное, потому что это финишный этап, видный этап. Но на самом деле профессионалы знают, что главное перед этим грамотно и правильно подготовить стену, использовать нужные материалы соответствующего качества. Мы здесь использовали шпаклевку фирмы Семин и подготовили именно под нанесение механизированным способом этой шпаклевки, заглаживанием большими шпателями. И только после этого, когда все у нас зашкурилось, мы загрунтовали, и у нас стена стала готова к покраске именно напылением, а не валиком. И 2 этих разных метода нанесения краски требуют разную подготовку стен с разными материалами. Что касается санузлов, это самый большой санузел. В данной квартире тут будет и отдельно стоящая ванна, и душевая кабина. Как вы видите, мы тут используем разную плитку, разноформатную. Сейчас модная формат 60 на 60. Здесь 1,80 на 90 у нас формат. У многих сложилось представление, что укладка большого формата плитки проще. Поставил большой кусок плитки и все, и готово, чем мелкую штучную плитку. Но это не совсем так, потому что, во-первых, она тяжелая, во-вторых, есть нюансы работы с ней. Как минимум нужно использовать соответствующие клеи, так как не каждый клей выдержит данный формат плитки, который 1,80 на 90. Сюда может использоваться другой клей, гораздо проще. Можно использовать и более крупные форматы, там даже нанесение клея должно быть определенным образом и в определенном направлении, и это очень важно. Кроме этого, важным моментом является при укладке плитки, это, конечно, его стыки друг с другом. Любая плитка, любой керамогранит при высыхании на производстве имеет свой изгиб, то есть высыхая, он изгибается. Чтобы его выровнять по месту, когда происходит укладка керамогранита, используются специальные фиксаторы. В данный момент их уже нет. Фиксируются и стягиваются друг с другом одно полотно с другим, и поэтому становится ровная плоскость. Это обязательно нужно использовать при крупных форматах, иначе быть не может, так как чем крупнее формат, тем больше изгиб данного керамогранита, данной плитки. Конечно, сейчас очень много используется скрытого монтажа. Встроенные смесители, здесь никакой нет подводки, она скрыта, здесь только будет душ и все. И, соответственно, кнопка управления, все максимально закрыто в стене, есть только рычажки, которыми можно управлять. Также сама разводка прячется в люке, это уже обычные вещи для таких квартир, для таких ремонтов. Да, и на этом объекте был у нас один забавный случай, буквально недавно нам привезли вот такую ванную, которую мы должны установить в ближайшее время, отдельно стоящую, которая весит, между прочим, порядка 100 килограмм. Но привезли сюда ванну не одну, а 2. 2 грузчика, и в итоге они спускали эту тяжелую ванну обратно и погрузили и увезли на другой объект. Такое тоже бывает, и вот на этом объекте у нас такое произошло. До завершения работ здесь осталось совсем немного, потому что на данный момент сделано порядка 90% всех работ. В следующем месяце, в апреле, мы закончим. Конечно, чуть-чуть повлияла пандемия на это, на сроки сдачи объекта. Буквально на месяц мы сдвинулись, но ничего страшного в этом нет, я думаю. Все прекрасно понимают. С нетерпением ждем, когда заедет сюда наш клиент
и со своей семьей и будет наслаждаться стенами и ремонтом, который сделала для них компания XXL Group. Подписывайтесь, оставляйте комментарии и следите за нашими новыми выпусками.